Друзья, привет! Меня зовут Игорь, вы на канале Техногайд. Здесь мы говорим о новых гаджетах, а сегодня будет кое-что не совсем обычное. Кто сказал, что механическая клавиатура — это обязательно полноразмерный настольный аксессуар, предназначенный сугубо для игр и не совсем удобный для всего остального? Бренд аксессуаров Keychron предлагает пересмотреть этот стереотип. В этом обзоре Keychron K6 — механическая клавиатура, которая объединила в себе возможности проводного и беспроводного подключения, а также совместимость не только с компьютером, но и с устройствами на iOS и Android. Ну а любители моддинга оценят возможность замены всех переключателей. Да-да, не только кейкапов, но и самих переключателей. Получается универсальная клавиатура для всего, включая игры. И это тот случай, когда универсальность не пошла во вред вот той самой игровой составляющей. Во сколько же обойдется аксессуар с такими выдающимися возможностями? Вопреки ожиданиям, ценник не запредельный — 2479 гривен рекомендованная цена или менее $100. Давайте познакомимся с этой новинкой поближе. В коробке находится сама клавиатура, набор дополнительных кейкапов, специальный инструмент для удобной их замены, кабель для подключения и подзарядки и документация. Сразу обращает на себя внимание как богатство комплекта, так и качество упаковки. Все входящие в комплект элементы разложены по своим отсекам. Сама коробка тоже очень качественная, она как бы намекает, что внутри своего рода премиальный аксессуар. Корпус Keychron K6 выполнен из прочного пластика с фактурой. Все элементы тщательно подогнаны друг к другу, есть ощущение надежности конструкции. По формату это компактная клавиатура без отдельного цифрового блока. Удобный вариант для размещения на небольшом рабочем столе, равно как и для поездок. Учитывая совместимость с планшетами на Android или iPad, а также со смартфонами, то владелец такой клавиатуры вполне возможно хотя бы периодически захочет брать с собой эту клавиатуру в дорогу. Keychron K6 оснащается RGB подсветкой, которая немного оживляет дизайн, но при этом выглядит совсем ненавязчиво. Она точно не будет раздражать или слепить глаза. Предусмотрено 18 режимов работы подсветки. Для переключения между ними используется отдельная клавиша с соответствующей отметкой в правом верхнем углу. Есть и отдельный режим, в котором область клавиш, которые вы нажимаете, реагирует на нажатие цветовой волной. В моем распоряжении версия Keychron K6 на красных переключателях. Они отличаются таким мягким линейным нажатием без выраженного клика. Вот послушайте, как звучат клавиши. И для чистоты эксперимента поставлю на стол. Также в продаже можно найти варианты с коричневыми переключателями и синими, и вот последние как раз подойдут любителям четкого клика. Разные типы переключателей не влияют на цену, вы можете выбрать вот под свои предпочтения. Комплектный набор сменных кейкапов позволяет изменить внешний вид отдельных клавиш. Например, задействовать оранжевые колпачки для кнопок управления подсветкой и Escape. Также можно заменить функциональные кнопки с обозначениями Option и Command для Mac, они, кстати, вот установлены изначально, на аналоги с обозначениями под Windows. Как я уже говорил, любителей моддинга обрадует возможность замены всех переключателей. Если какой-либо из них в процессе использования выйдет из строя, его можно с легкостью заменить. Или если вы сами, например, захотите какие-то клавиши поменять в них переключатели, это сделать можно легко, быстро и без паяльника. Заявлено, что клавиатура совместима почти со всеми механическими переключателями вот такого форм-фактора, включая Cherry и другие. Keychron K6 устанавливается в горизонтальном варианте к поверхности стола на 4 резиновых ножках. Клавиатура не скользит и не ерзает, в этом плане никаких претензий. Также можно установить ее под небольшим углом на выдвижных ножках. На этих ножках тоже есть резиновые вставки, так что устойчивость аксессуара не нарушается. Аппаратные кнопки, отвечающие за подключение и переключение режимов, а также разъем для подзарядки, расположены на левой боковой грани. Первая кнопка имеет 3 позиции: подключение по кабелю, выключено, и подключение по Bluetooth. У второй кнопки 2 позиции: Windows, Android и Mac iOS.
Здесь же находится разъем USB Type-C. Таким образом, клавиатура универсальна по части подключения, взаимодействует не только с компьютерами или маками, но также с мобильными устройствами на популярных платформах. Насколько вообще востребовано подключение вот такого типа клавиатур к смартфонам и планшетам, это вопрос спорный. Но вы всегда будете знать, что такая возможность здесь есть, если вдруг понадобится. Во-вторых, подключение к компьютеру может осуществляться и по Bluetooth, и проводным способом традиционным по кабелю, что тоже удобно. Это позволяет, например, комбинировать разные варианты. Ну, к примеру, к компьютеру подключаетесь по кабелю, а к ноутбуку по Bluetooth. По Bluetooth поддерживается подключение к 3 устройствам одновременно. Это может быть актуально, например, если вы одновременно работаете с несколькими компьютерами или ноутбуками, то для переключения между ними используйте комбинацию FN плюс Q. Это пригодится, если вам нужно поочередно работать за разными компьютерами, не нужно загромождать свой стол несколькими клавиатурами. За автономность отвечает аккумулятор на 4000 мАh и заявлено здесь до 240 часов непрерывного набора текста. Естественно, что тестов с таким марафонским набором текста я не проводил, гораздо целесообразнее отталкиваться от показателей в реальных условиях эксплуатации. В первый же день клавиатура была заряжена полностью, и по прошествии 8 дней ежедневного использования необходимости в подзарядке не возникло. При этом, если вы периодически используете подключение к компьютеру по кабелю, то клавиатура будет параллельно подзаряжаться, то есть заряжать ее отдельно вам не придется вообще. Ко мне на обзор эта клавиатура попала с вот таким чехлом для транспортировки. Keychron Keyboard Carrying Case он называется, и его можно приобрести отдельно. Данный чехол подойдет в первую очередь тем, кто планирует реально брать такую клавиатуру куда-то в путешествие. По сути, это футляр с прочным каркасом, который защищает содержимое от падений и встрясок. Он очень легкий и выглядит надежным. Внутри пространство грамотно организовано для фиксации клавиатуры и есть отдельный отсек для кабеля. Ну а для создания иллюстраций к этому обзору и этого видео в том числе я использовал смарт-гирлянду Twinkly. Подробно об этой гирлянде я рассказывал в одном из предыдущих роликов. В подсказках появится ссылка. Серия Strings одна из семейства разных типов гирлянд от Twinkly. И главная фишка здесь в том, что цвет гирлянды и эффекты можно гибко настроить с помощью смартфона через приложение. Итак, Keychron K6 производит впечатление очень добротной механической клавиатуры, которая выходит далеко за рамки традиционных игровых задач. Данная модель доставит подлинное удовольствие любителям моддинга, потому что позволяет не только менять кейкапы, но и сами переключатели очень легко и просто. Кроме того, клавиатура привлечет тех, кто ищет максимально универсальный аксессуар по части подключения. Она взаимодействует не только с компьютером, но и с Mac, причем с установкой правильных кейкапов, которые уже изначально есть в комплекте. Точно так же подключается к мобильным устройствам на любой из популярных платформ. Добавим сюда достойную автономность при беспроводном подключении, красивую ненавязчивую подсветку и общее позитивное впечатление от материалов и сборки, и получим очень достойную механическую клавиатуру для любых задач и любых устройств. На этом все. Пишите комментарии, давайте дискутировать. Обязательно подпишитесь на канал, чтобы мы с вами не терялись. Увидимся уже скоро в новых роликах. Пока!